Итак, всем привет! Вы находитесь на моем канале, и сегодня мы вместе с вами будем распаковывать набор Play-Doh. Ну что ж, давайте начнем. Вот так вот выглядит набор Play-Doh Kitchen. Вот, и здесь надо лепить печеньки. Так и называется, поделки-печенюшки. Всего в наборе 5 баночек Play-Doh, 280 грамм. Вот так вот выглядит коробка. Вот здесь, вот здесь и вот здесь. Содержимое комплекта: формочки, поднос, вот такой вот шприц, скалка, тарелочка, вилочка и 5 штучек пластилина. И, в принципе, вот. Итак, давайте скорее распакуем. Итак, у нас в наборе... И первое, что у нас в наборе, это поднос Play-Doh. Он очень классный. И на нем есть много-много разных формочек, разных пончиков, разных печенечек и много-много всего. Я это пока что уберу. Вот. И первое, что у нас в наборе. Второе, то, что я достаю, это у нас целый набор всяких аксессуаров. Давайте отложим его пока что. И посмотрим на наши баночки. Они, в принципе, довольно-таки небольшие, но и не маленькие. Вот такой вот розовый здесь есть. Дальше у нас здесь есть... Какой цвет? У нас здесь есть желтый. У нас здесь есть фиолетовый. У нас здесь есть зелененький. У нас здесь есть голубой. Вот, а теперь посмотрим на аксессуары к моему набору. Итак, разрываем пакет, рвем его беспощадно. Рвем пакет. И что-то он не рвется. Что-то я его не могу разорвать. Ну, в общем, так, сейчас все получится, сейчас все будет. Итак, рвем пакет. И что-то он не рвется. Ничего себе, какой пакет. Первое, это у нас вот такая вот формочка. Второе, это у нас формочка с сердечком. Третье, это у нас формочка звездочка. Потом у нас шприц идет. Вот такой вот шприц. Дальше у нас идет формочка в виде кубика вот такого. Дальше у нас идет тарелочка Play-Doh, оригинальная, прям тарелочка такая. Вот, она как бы все оригинальное, просто мне нравится все такое прикольное. Вот такая вот как бы мешалка, ложка, как там ее называют. И скалка, миссия текста, скалка. Вот такая вот скалка, очень прикольная скалка. И, в принципе, вот содержимое данного набора. В принципе, очень много всего интересного и классного. Вот, мне очень понравился этот набор. А как вам он понравился или не понравился? Напишите в комментариях. Оцените мой набор по 10-бальной шкале. Ну что ж, всем пока-пока. Вы были на канале LPS One TV.